Сегодня я э, вам э, вместе с главой э, Национальной патрульной полиции Украины Александром Фацевичем представляю нового вашего руководителя. Я представляю вам э, Евгения Мельника, киевлянина, 26 лет, закончившегося Киевскую транспортную, э, Киевский транспортный университет, восьмикратного э, чемпиона Украины по гребле на Байдарке, одного из лучших полицейских киевского патруля, за два месяца участвовавшего непосредственно в двух резонансных задержаниях с применением оружия. Одно из них, когда человек угрожал в кафе посетителям, а другое, может быть, вы слышали, более резонансное, когда речь шла об изъятии у о, финансовых аферистов в конвертационном центре, тоже, когда оборонялись, в том числе с оружием, 4 миллионов долларов и 8 миллионов гривен. Еще два месяца назад он точно так же, как и вы, ходил на э, тактические курсы и э, себя, про себя посмеивался, что это почти игра. Э, но это оказалось не игра. И э, поэтому он э, сначала получил должность командира роты, потом замком БАТа, а теперь он глава патрульной полиции Харькова.